народная сказка «Теремок». Стоит в поле теремок, теремок, он ни низок, ни высок, ни высок. Бежит мимо мышка-нарушка, увидела теремок, остановилась и спрашивает, кто-кто в теремочке живет, кто-кто в невысоком живет. Никто не отзывается. Вошла мышка в теремок и стала в нем жить. Прискакала к теремку лягушка-квакушка и спрашивает, кто-кто в теремочке живет, кто-кто в невысоком живет. Я мышка-нарушка, а ты кто? А я лягушка-квакушка. Иди ко мне жить. Лягушка прыгнула в теремок, стали они вдвоем жить. Бежит мимо зайчик-побегайчик, остановился и спрашивает, кто-кто в теремочке живет, кто-кто в невысоком живет. Я мышка-нарушка, я лягушка-квакушка. А я зайчик, а ты кто? Я лягушка-квакушка, а ты кто? Я зайчик-побегайчик, иди-ка нам жить. Заяц скок в теремок, стали они втроем жить. Идет лисичка-сестричка, постучала в окошко и спрашивает, кто-кто в теремочке живет, кто-кто в невысоком живет. Я мышка-нарушка, я лягушка-квакушка. Я зайчик-побегайчик, а ты кто? А я лисичка-сестричка, иди к нам жить. Забралась лисичка в теремок, стали они вчетвером жить. Прибежал волчок-серый бачок, заглянул в дверь и спрашивает, кто-кто в теремочке живет, кто-кто в невысоком живет. Я мышка-нарушка, я лягушка-квакушка, я зайчик-побегайчик, я лисичка-сестричка. А ты кто? А я волчок-серый бачок, иди к нам жить. Волк и влез в теремок. Стали они впятером жить. Вот они все в теремке живут, песни поют. Вдруг идет мимо медведь косолапый. Увидел медведь теремок, услышал песни, остановился и заревел во всю мощь. Кто-кто в теремочке живет? Кто-кто в невысоком живет? Я мышка-нарушка, я лягушка Квакушка. Я зайчик-побегайчик, я лисичка-сестричка. Я волчок-серый бачок, а ты кто? А я медведь косолапый. Иди к нам жить. Медведь и полез в теремок. Лез, никак не мог влезть. И говорит, я лучше у вас на крыше буду жить. Да ты нас раздавишь. Нет, не раздавлю, но так полезай. Влез медведь на крышу, только уселся, трах! Раздавил теремок, затрещал теремок, упал на бок и весь развалился. Еле-еле успели из него выскочить мышка-нарушка, лягушка-квакушка, зайчик-побегайчик, лисичка-сестричка, волчок-серый бачок. Все целы и невредимы. Принялись они бревна носить, доски пилить, новый теремок строить, лучше прежнего выстроили.